Лапоньки вы мои, лапоньки. Лапоньки, не кацапоньки. Как вы оцениваете целесообразность преподавания в школе и в ВУЗе на украинском языке? Я вам рассказал, как относится к украинскому языку. Это Казань. Помните, нет? Вы Пришел в подачу что живой и напомнить, нет? Он ненавидит украинский язык. Абсолютно. Дальше я могу привыкнуть. Он даже Харьков ваш превратил в тряпку. Кто наберет смелость, пойдите на почту и расскажите то, что рассказал. Или из этого возьмите, понесите на, на главу почтам и прочитайте то, что пишет этот дядя Харьков. Харькове. Я думаю, они ему письмо напишут. Он пишет, я на Украину письма писать не буду. Я написал письмо в Харьков, и они мне вернули назад. Потому что я написал Д дом, а они потребовали Б будинок. Я написал У, а они потребовали В. Из-за этого вернули назад. Я и пишу, что с ума сошел, Харьков, русскоязычный город. Да не найдется ни одного почтового работника, который вернет тебе письмо, потому что ул, ул, дом, будинок и так далее. Попробуйте, выполните мой проект. На почте узнали, как. Ну, я не хочу его грязными словами называть, но другие слова на ум не идут. Так что ваш Харьков тоже попал в эту книгу. Украинский язык. А ага. в одной з книг написал написав український язик. Моя мати Сахлушка, батько росіянин кульський. І українська мова моя рідна мова. Я володію їм нею, так як володіє письменник. І в мене є казки, написані на українській мові. Про мову Орину та малу дитину. І лекції я читаю. На українській мові, українська мова, велика мова. Щоб ви зрозуміли, як треба нею володіти, доведу один приклад. Ти Українською мовою що? молодець, хлопче. Тоді підійдеш, я тобі руку подавлю. Давай чи лапчу. На, На А ти козак. Ти козак, чи козачинка. Живий, ні? Ще да ви ти Мені що, 87 років. А дивіться, красна надала. Дивіться. Не. Живий? Ну, живий, живий далі. Слухай, не козак. Ні, не козак. А ну, я тобі, як Тарас Булба, Бульба не скажу. Тарас Бульба, як сказав? Що, що Гольда писав, я тебе породив, я тебе і уб'ю. Ну, а ну, народі кажуть, інші, що мене то випородив. Афект. <рив> Не знаю що. Я написав оцю казку, що я промову, про мову та малу дитину. І відправив со зборником в Росію. Росія прочати, там борни по-разнику, там по-русски основі. и пишут, ты красавчик, а как же мы это будем публиковать в России на украинском языке? Переведите на русский язык. Ну я дурный, с малку дурный, Си. читаю перши слова. Слушайте, первые слова моей сказки. Давно-то уже было. Ген-ген, как -ген, давно. Переведите на русский язык. не сдвигайте брови, не делайте умные лица, не получится. Что-то похожее будет, но чтобы ген-ген, которое только на Украине, такого не найдете. Хотя оно встречается в литературе, на березе рыбалка молоденький, на поплавок глядит и примовля. Ловится рыбоньки, великий и маленький. Що рибка смих, то серце тьох серденько щось рибалоцьці, віщує. Чи то тугу, чи то переполох не знає він, не знає, а сумує. Сумує він, аж ось рве, аж ось гуде, і хвиля утікає, аж гуль з води дівчинонька впливе. І косу щисує, і брівка моргає, ой морга. Вона співа ген-ген, не радь, рибалка молодий. Вода. Леся Українка, вот она, ген-ген. Я сидел, сидел, и что у меня не получилось. Я говорю, хотите, как хотите, или выбрасывать, или печатать и в русском сборнике, это напечатано в России, моя сказка на украинском языке. если немножко поднаплечься, да, можно читать, можно читать. А этот казанский кричит, терпеть нему украинизму в русском языке, выбрасывать надо а то, что татарских слов больше и немецких слов не меньше в русском языке, он этого не замечает. Но я об этом пишу, там прочитаете. Самое главное, что украинизмы проникли в Россию, а Россия до конца не понимая их, извращает и все время говорит, черт и шо, кто значит, что. Кто что то бы еще. Ну надо. Нет, не такой черт, как его. Ну-ну все. Малю. Малю. Малюют. Малюют. Правильно, нет? Не такой страшный черт, как его малюют. Так нет? Ахламовы. Не говорил никогда так украинский народ. Он говорил. Не такой страшный черт, как его малютки. Чертенята. Молдование. І он клянга. Пише, пока до Бога дойдешь, святые одолеют. Ах, какое. И запиши, какое умное выражение пока до Бога дойдешь, святые одели. Вот так их Путину прорвался. Шел, шел, а меня святые по дороге поймали, к Путину не пустили, Путину не рассказали, а в результате бомбисты в Москве навалили кучу трупов, а Путин читать предварительно автора не хотел. Ему не дали, он не получил. выражение. На всякий случай. Ну где вы ее на крянную Да. Одно съели, ну, да. съели. Ну, пожалуйста, еще одно. А Россия читает так по-своему. Не, так... не такой, не такой как чего? рисунки, ну малюнки, все на малюнке говорят. Хотя mm -hmm. там малютки. Это более сильные выражения. малютки, чем малюнки. А потом что кто рисуют, кто видел Четвертый я через сундук не видел. Да. Еще, по украинское выражение такое. Расхожее. Вот, чуть-чуть поеду. Подобные. Так что ты мне много задач задал. Вы отличаете э, русские от российских. Вы жалеете о нашем будущем. Что нам делать? это знал? То, что вы погружаетесь в грязь, это понятно.